Силикат кальция – это на сегодняшний день вообще самый главный материал при монтаже печей и каминов. Он обладает уникальными свойствами. Он достаточно плотный, легкий, при этом обладает минимальной теплопроводностью. То есть даже если нагревать его с одной стороны, с другой стороны у вас вообще не будет абсолютно никакой температуры. Соответственно, за счет этого он чаще всего используется для монтажей каминных коробов, то есть больших конструкций, которые создают конвекцию при работе камина. Но также мы и наша компания в каждом монтаже использует силикат кальция для монтажа проходных узлов. Из них делается основная коробка, каркас, который держит форму всей конструкции, за счет чего этот монтаж может считаться безопасным.